Меня зовут Арсен. Мое прозвище Джаман. Я приехал из Казахстана, из города Алматы. Алматы находится в районе Зелийского Алатау. Там у нас горы, красиво, короче. Тактику на бой я подготавливал. Ну, я сейчас не буду об этом говорить, в бою увидите сами. Меня готовил мой братишка Жандос, Украина. Люди очень добрые, отзывчивые. Все смеются. Ну, мне понравилось. Атмосфера, как у нас, так же в Алмате. Я пришел на Махач выступить, но давно не выступал на соревнованиях, как бы. Соскучился по этим временам. Меня поддерживает мой сын, Тамерлан, дочь, Тамирис, мама, папа, братья, друзья с района Думан. Привет, меня зовут Рустам, я приехал с города Житомира. Моя тактика на бой — бить соперника и не давать бить себя. Подготовка моя проходила по стандарту. Кроссики, мешки, брусья, турнички. Подготовился прекрасно. О своем сопернике ничего не могу сказать, даже не знаю его. Все покажем в бою. Приехал на Махач к вам представлять команду Жени Моряка. Хочу стать первым в своем весе. Поддерживает весь Житомир. Все поддерживают меня. Сопернику желаю бороду повыше и ручки пониже. Всем спорт. Наш рейтинговый поединок весовой категории 55-60 килограмм. И поприветствуем первого бойца Тактиев Арсен по прозвищу Жаман. Представитель Казахстана, город Алматы. Его рост 178, вес 59 и ему 28 лет. Является КМСом по боксу, участник международных турниров по боксу и чемпион Казахстана. Давайте сегодня его встретим и поприветствуем в нашем мешкогоне, друзья. И поприветствуем его оппонента Пашаев Рустам по прозвищу Русио. Представитель города Житомир. Его рост 170, вес 59 и ему 27 лет. Тренируется совместно с бойцом Махача Владом Бесстрашным. Является мастером спорта по боксу, призером Кубка Украины 2016 года и призер чемпионата Украины 2014 года. Сегодня дебютирует в нашей организации, так же как и Арсен. Давайте его встретим и поприветствуем. Пока Рустама готовят, мерч Махач можете купить у входа, стоечка слева. Там появились даже номерные рамки для машин. Бойцы на середину. Напоминаю правила. Затылочная часть, височная, позвоночный столб не бьем. Запрещена любая борцовская техника. Запрещены удары локтями, коленями, ногами. Плечами.
Да, плечами, естественно. Подкидываем, клинча не подкидываем. Напоминаю об ошибках предыдущих спортсменов. Клинч, голова за голову заходит, начинаете отворачиваться. Партнер бьет боковой, да, потом возникают вопросы. Поэтому слушаем мои команды. После команды стоп не работаем. Все, пожали руки. Судьи готовы? Готовы? Первый раунд, время, бой! Итак, дорогие друзья, очередной у нас поединок. В желтых тейпах у нас Пашаев Рустам, и в черных тейпах у нас боец из Казахстана по прозвищу Жаман. И первым начинает. И хотелось бы представить, рядом со мной Абубакар Сулейманов, первый чемпион Лиги Hardcore Fighting. Привет. Приветствую. Так, ну давай уже начинать комментировать, потому что есть, в принципе, у нас уже активность. И... Ребята активно начали свой поединок. Да, заряжается сейчас и отвечает сейчас. Жаман отлично попадает. Очень хорошо справа. заряжаются, да, ребят. И скорости хорошие. Скорость, защита вот с желтого угла парень. Да, Защита хорошо работает. Перекрывается в глухой защите. Это очень важно в кулачных боях. Да, видно. Кстати, многие недооценивают глухую защиту. Вот, почему? Потому что кулаки пролетают между рук, залетают. Но здесь пока... О, отлично, Рустам залепил прям. Гонится за своим оппонентом, Рустам. Парень из Казахстана очень техничный, это сразу видно. Отлично работает вторым номером. Хороший блок. Стоит также отметить, что он начинает, в принципе, попадает хорошо по корпусу. Сейчас Рустам решил наверстать упущенное, пошел вперед. Чуть-чуть потерялся от этих ударов. Видно. Ну и смотри, как Жаман отвечает по корпусу. Прям зарубились ребята. Отвечает. Вот, Да, встречает хорошо очень тоже. С передним и боковым, так больше боковыми пытается залетать Рустам. Но видно, что натыкается на хорошие удары от Жамана. В принципе, Жаман хорошо уходит с линии атаки. Сместился и тут же сразу же заклинчевал. Ну и подходит к концу у нас первый раунд. Через руку так пробил. Есть первый тейкдаун. Подскользнулся. Раунд. Фух, ну да, такой неплохой первый раунд. Неплохой раунд, заряженный такой раунд. Watch your head bust. Automatic rounds coming at you from ear to ear. Watch your head bust. Бойцы, 5 секунд готовность. Судьи готовы? Судьи готовы? Второй раунд, время, бой! Второй раунд, дорогие друзья. Первый раунд у нас прошел больше в разведке. И сейчас поджимает. Рустам превосходно уклонился от оверхенда, который... И так на выходе из клинча, да, так успел зацепить боковым передним. Рустам. Жаман, в свою очередь, Хорошее попадание с уклона, прям чуть ушатнуло его даже. Еще, да, плюха залетает, передний боковой от Рустама. Класс, прямо на классе уже начал работать. Раздергивает, Очень проваливает. Прям, расчетливо, да. видит все ошибки. Ход боя чуть-чуть, я бы сказал, поменялся. Я думаю, что Жаман еще немного не восстановился даже после этих допущенных ударов в начале раунда. И смотри, сейчас Жаман пытается отвечать. Он не сдается, есть воля к победе, как бы. По корпусу, как он просаживает печень, как он пытается просадить печень, реально. Не, характер ребята показывают. Смотри, что творят прям в центре. Класс, класс просто. Никто не уступает центр. Да, вот, это зря они делают. В кулачках нельзя руки опускать. Ну, вышли ребята на эмоции, да, так чуть подались эмоциям, но тем не менее. Во втором раунде у нас уже больше острых моментов, и видна активность от обоих спортсменов. Смотри, как обрабатывает корпус Рустам. Я смотрю, что судьям очень тяжело будет. Вообще, в принципе, сегодня много таких равных поединков. Особенно с представителями Казахстана. Никто не хочет сдаваться, никто не хочет отступать. Бой!
так сказать, два высших уровня школы бокса Да. столкнулись. Украинская и казахская школа бокса. Стоп! Бой! Сейчас уже первым начал. Удар уже не достает, Не проваливается. достает, и есть эта вязкость в ударе, уже не та Вялость скорость. появилась, видно уже. Ну, а видишь, как Рустам включился, больше подключил руки, и как хорошо все-таки угадал он. Еще, Жаману? мне кажется, да, уже в третьем раунде бойцу из Казахстана будет тяжело. Да, очень. Раунд покажет, а заранее не будем гадать тоже. Нахватался Жаман в этом раунде. Хватался. Судьи готовы? Заключительный третий раунд. Время, бой! Заключительный Тут уже отрезок. кто как покажет себя, я думаю, судьи определят победителя. Вот, хорошо, ушел. Оба, кстати, оба спортсмена да. провалились немного. Вот. Ну, Но по защите. Жаман Вот. продолжает обрабатывать корпус, немного также проваливается и не достает своим ударом. Рустам, но здесь достал. Схватил хороший удар. Видно, что тяжело уже спортсмену из Казахстана. Да, Но, тем не менее, встречает. да. Встречает комбинации он. Оба не Полетел сдаются. Оба не сдаются. Бьются до конца. Да. Жебом залетает, отвечает тут же ему Джаман, и есть клинч. Видно, что никто не хочет отдать победу. Работаем бой. За что респект ребятам. Вот здесь красиво провалил Рустам своего оппонента. И видно, что уже Ну, дал. вот концовку надо будет дать, чтобы определить победителя, мне кажется. Ну, я думаю, здесь сейчас Рустам уверенно пойдет уже за концовку. Видим, что он Да, уже уже, переломил да. ход поединка. Подустал. Минута, давайте поддержим бойцов, друзья. Последняя минута, дорогие друзья. Бой! И видно, как спортсмену из Казахстана, да, реально уже тяжело. А Рустам, в свою очередь, Да, он более хорошо эффективный, да, передвигается на ногах, двигается на щелчках челночным. да, хорошо. Ой, по корпусу как пробивает сейчас Рустам. Стоп! Ну, с правого бокового зашел и по корпусу пару ударчиков еще попал. Выманивает на себя Жаман Рустама. Но Стоп! сильно наклонился, Видно, Рустам тоже уже начал подустать. Бой! Но Жаман больше. Выдохся. Да. Прямо Это опущенные руки, видно, и так это прям видно, пугает. да. Стоп! Пугал его Рустам. Стоп! Бой! Всё. Бой продолжается, уже последние Тут секунды. уже, конечно, побольше надо было Рустама выбрасывать. О, хорошо попал сейчас Рустам, но и нет. Стоп! Пытался ответить Джаман, но Рустам показал хорошо себя. Второй, третий раунд он себя великолепно проявил. Бойцы на оглашении. Итак, друзья, в этом быстром поединке по скоростям, скажем так, единогласным решением судей победу одержал Пашаев Рустам по прозвищу Русио. Я думаю, это для Паши Павлова хорошая конкуренция. Оба достойных бойца. Я думаю, мы их добавим в основной карт Махача в легком дивизионе.
Арсен, с дебютом тебя. Отличная техника. Как тебе у нас? Да, отлично все. Устал чуть. Тоже подготовки чуть мало было. Хотел на 24-го пойти. Хочу память своему погибшему тренеру Виктору Григорьевичу Гребенюку. Он погиб вот, буквально 2 года назад. Который вот оставил мне всю эту технику, фундамент. И вот. Извини, что подвел многих. Многие верили в меня. Но не получилось, соперник тоже неплохой. Ну, я думаю, нормально мы показали бой. Достойно. Всем салам алейкум. Рустам, с победой тебя, с дебютом. Давно рвался в Махач, бесстрашно и топил за тебя. Умница, поздравляю тебя. Как тебе твой дебют? Спасибо, все нормально. Все понравилось. Всем привет. Много говорить не буду, потому что не умею. Скажу сразу спасибо пацанам, которые со мной. Без них бы мне было бы очень тяжело. Всей поддержки, всем, кто за меня топил, спасибо вам. И большое спасибо тебе, Андрей, что наконец-то дали мне шанс. Спасибо. Организация на высшем уровне. Спасибо. Ждем следующих боев. Я думаю, все поддержат. Ребята за такой яркий бой заслуживают бонус. Погромче поддержите их, пожалуйста, друзья. Спасибо вам, настоящие воины. Теперь послушаем мнение нашего жюри. К нам присоединился боец с Ирландии Ричи Смулин, ветеран UFC и Беллатора, близкий друг Артема Лобова. Давайте послушаем его ощущения о наших боях и поприветствуем его. That was a great fight. It was a very, very high-paced fight. I like the Ukraine style. He's very, very aggressive. Big shots. It was great to watch. Спасибо. Да, Ричи говорит, что отличный бой, очень высокий темп был, ему понравилась агрессия бойца с Украины, но в целом отличный бой. А мое мнение теперь, да, действительно, вот бой, реально я просто кайфанул. Вот сидел и наслаждался боем. Просто было красиво смотреть, зрелищно, технично, просто супер. Единственное, Арсену хотел чуть добавить, когда вот такой особенно близкий бой, и вот в конце, знаешь, я понимаю, что ты устал, но вот эти на мешки ложатся, это влияет на судей. Когда бой равный и не знаешь, то ли тому отдать, то ли другому, вот такие действия могут перевесить не в твою сторону, понимаешь? А так... Вообще, красавец. Ну, оба пацаны, просто бой супер, бонус заслуженно. Хочу с удовольствием увидеть вас еще раз и много-много раз. Всем спасибо, друзья. Давайте еще раз поаплодируем бойцам. Подписывайтесь на наш канал Махач, ставьте лайки, комментируйте бои. Для нас это очень важно. Меня зовут Иван, прозвище мое «Воин». Мой рекорд в Махаче 2-0. О своем крайнем поединке я могу сказать, что бой был очень такой вязкий, грязный, но результат меня порадовал. Мои тренировки перед Гран-при проходят почти каждый день, иногда даже 2 тренировки. Тренируюсь я от души. Мой противник, чемпион Украины по К1, выглядит атлетично, потому что как бы мне говорили, что у меня там соперник тот не такой, ну как бы не понимая то, что это единоборство, и тут не важно, как ты выглядишь, главное, какой ты уровень показываешь. В этот раз атлет и плюс еще чемпион Украины, ну теперь красота. Здорово, меня зовут Богдан, прозвище Сова. Представляю клуб Муай-Тай Ронин. Мой рекорд в Махаче 1-1. Подготовка прошла на лайте, вот без особых там усилий. Соперник хороший, мощный парень. Ему удачи. Зрителям хорошего просмотра. Увидимся. Встречайте пару бойцов, которые участвуют в рамках Гран-при среднего веса. И поприветствуем первого бойца.
Голосов Богдан по прозвищу Сава. Богдан является базовым тайским боксером, представляет город Киев. Его рост 180, вес 82 и ему 23 года. Рекорд Богдана в Махаче составляет 1-1. Во втором сезоне его нокаутировал Дмитрий Сертаков по прозвищу Спартанец. Но он реабилитировался против рубаки, которого вы видели только что в мешкогоне, Кучинского Виталию по прозвищу Гимли, и сломал ему челюсть. Давайте его еще раз поприветствуем и поддержим. И поприветствуем его оппонента Лановенко Иван по прозвищу Воин. Приехал к нам из поселка городского типа Маньковка Черкасской области. Является базовым боксером. Имеет рекорд 2-0 в Махаче. Дрался против таких бойцов, как Витя Маори и Данил Чава. Его рост 183, вес 85 и ему 30 лет. Официально Иван является бойцом Махача, с которым мы подписали контракт в Карпатах. Давайте его поприветствуем и поддержим. Поединок в рамках Гран-при средний вес. Бойцы на середину. Напоминаю правила. Никакой борцовской техники, запрещены удары локтями, коленями, ногами. Затылочная часть, височная часть, позвоночный столб не бьем, лежачего не добиваем. Слушаем мои команды, после команды стоп не работаем. Пожали руки. Судьи готовы? Судьи готовы? Первый раунд, время, бой! Итак, дорогие друзья, уже знакомые нам бойцы. В желтых тейпах у нас Воин, в черных тейпах у нас Сова. Оба сильные бойца, прям и оба нереально. ветераны уже нашего прям промоушена. Очень. И так, Сова полетел залетает. вперед, да, полетел вперед. Понесся вперед Сова. Интересный бой, потому что оба бойца очень техничные и... Духовитые. Максимально духовитые, да. Сейчас пробивает по корпусу Воин. О, отличная банка была, такой прям боковой передний. От Воина. От Воина, да. И встречает Сова, тоже попытался встретить, но видно, что по Воин физике очень собран. Очень собран, на ногах крепче стоит. Увереннее на ногах чувствует себя Воин. Сова сейчас пока пытается... О, пропускает сейчас Сова такой удар, конечно. Передняя рука у Воина. Видишь? Хорошо работает, прям три удара, да, прям три удара подряд. И подключает уже потихоньку свою вторую руку. Самое интересное, что он накидывает 3 удара, и скорость не теряется. Скорость не теряется. Сейчас отличная была комбинация, апперкот и боковой от Воина. Пока держит все Сова. Сова пытается сконтрить. Сильно нырнул Сова. Раз, два, 3, 4, 5, 6, повернись, 7, 8, реагируй как-то, 9, 10. Все, да, бой остановлен. Это досрочная победа Воина. Просто нереально.
верните нам сову. В данном поединке нокаутом на 1 минуте 34 секунде победу одержал Лановенко Иван по прозвищу Воин. Богдан, хорошо начал, потом чуть-чуть подсдал. Что случилось? Плохо готовился. Вот, вернусь сильнее. Обязательно. Ваня молодец. Верю, братишка, наведешь суеты. Вот. А я пойду наведу ее где-то в другом месте. Всем спасибо. Ваня, третий твой поединок, третья победа, уверенная. Как у тебя ощущения в Гран-при? Что дальше думаешь делать? Ощущение, что тут, я ругаться не буду просто. Но тут такое сочетание бойцов просто, это меня настраивает. Можно передать привет? Первый раз передам привет своим братьям из Чечни, из Дагестана и из Украины. Такой я многонациональный. И хочу поблагодарить еще раз моего тренера, Стас Скороход. Это просто человек с большим будущим. Моих друзей, которые меня приехали поддержать. Вот они стоят. Вот все мои друзья с Черкас. Я думаю, тут много. Вот, ребятка, с Маньковки. Спасибо. Я буду стараться всех радовать своими победами. Желательно побольше раундов, больше крови. Спасибо. И спасибо моим родителям. Я их очень люблю. Давайте послушаем мнение жюри. Абубакар. Сразу видно было, что Ваня более техничный и работал на 2 этажа, очень технично, серийно. Вот. Поздравляю тебя с победой. Тебе желаю скорейшего выздоровления и дальнейших побед. Спасибо. Давайте еще раз поддержим бойцов, друзья. Меня зовут Валера. Пока прозвище не придумал, но вообще думаю прозвище Бамблби. Я приехал из города Алматы. Что сказать, город и воспитал меня мужчиной как раз-таки и из-за дворов, и из-за людей, которых там находились, я пошел в тренировочный зал. В принципе, город красив своими горами. Нет определенной тактики на бой, у меня нету, я буду импровизировать. Мое главное оружие — это хладнокровие. Меня готовил к бою профессиональный боксер Иса Акбербаев и Кирилл, братан мой. Мне нравятся здесь люди добрые, отзывчивые. Мне нравятся здесь девчонки. Таких девчонок в Алмате нет. На Махач пришел ради публики, всегда нравилось быть на виду. Да, и драться люблю. Поддерживает семья, близкие, друзья, знакомые, вся Алмата. Итак, друзья, на следующий рейтинговый поединок. И поприветствуем первого бойца. Харитонов Валерий по прозвищу Бамблби. Команду Казахстана и город Алматы. Его рост 172, вес 68 и ему 19 лет. Самый молодой, самый духовитый боец команды Казахстана. КМС по боевому самбо. Давайте его встретим и поддержим. Поприветствуем его оппонента Ярмолицкий Илья по прозвищу Андердог.
Илюха вышел на ультра-мега-коротком уведомлении, когда я звал бойцов из зала, кто выйдет против Валеры. У Валеры сегодня боец, скажем так, срезался. Илюха весит 72 килограмма, небольшой перевес. Мы это компенсируем Валере. База у Ильи ММА, представитель города Житомир. В прошлом поединке одержал уверенную победу над бойцом по прозвищу Донбасс. После этого он отказался, что по состоянию здоровья не будет участвовать в Гран-при. Но сегодня он приехал просто посмотреть на Махач и ворвался к нам опять. Давайте его встретим, поприветствуем и поддержим. Бойцы на середину. Напоминаю правила. Затылочная часть, височная часть, позвоночный столб мы не бьем. Не бьем. Клинчи причем не подкидываем, головой не бьем. Никаких локтей, борцовской техники, колен и ног. Честный, красивый, кулачный бой. Слушаем мои команды, после команды стоп не работаем. Пожали руки. Судьи готовы? Готовы? Первый раунд, время, бой! Так, дорогие друзья, у нас очередной поединок. Мега-замена у нас есть. И в черных тейпах у нас представитель Казахстана из города Алматы. Это Бамблби против андердога. И видно, что Болт полетел вперед и сейчас отвечает тут же ему Бамблби. Пытался заклинчевать немного, прям видно с первых секунд. Заряженный парень за О, сейчас пропускает. Невероятно пропускает. Смотри, какая заруба прям идет. Хорошо так обменялись ударами, немного завело это публику и завело. Уверен, что завело на коротком уведомлении и показывает класс парень. Просто. Да, и пытается не просто отбывать поединок, а реально хочет нокаутировать прям. Но в некоторых моментах умеет драться, парень не с улицы. Сейчас прижимает мешкам Бамблби своего оппонента. Главное не спешить. Взвинтили темп ребята прям с начала поединка. Но сейчас немного замедлился темп, выжидает. А вроде бы, как знаешь, вроде бы один проваливается, но обоюдно все равно цепляют ударами. Обоюдность есть, да. И серийно работает оба. Нет прям в некоторых эпизодах явного такого прям преимущества со стороны там одного или другого спортсмена. Здесь, конечно, да, проваливается сильно андердог и чем пользуется. О, какой апперкот он подготовил. Да, вот и говорят угловые Бамблби, что как раз на апперкот натыкается. О, просто, ты видел, как он не просто ударил, он закинул этот удар, сейчас пытается андердог отвечать. Налегке выкинул и очень хорошо попал. Хлестко, да, хлестко так, как плетью бьет свои удары Бамблби, но и андердог также не... Бойцу из желтого угла лучше бы поднять руки повыше, конечно, у него левая рука опущена. Да, мог перебить и, повезло, уклонился, сейчас полетел вперед, пытается отвечать сейчас. Отвечал, прошу прощения, андердог, Бамблби хорош, полетел в атаку. Ребят. Отличный раунд. Вот так и ребята на замене, которые выскакивают. Молодец, парень. Бойцы, 5 секунд готовность. Судьи готовы? Судьи готовы? Судьи готовы? Второй раунд, время, бой! Итак, дорогие друзья, второй раунд у нас. В центре у нас Бамблби. Прям видно, раздергивает, пытается раздернуть. Ищут удобный момент. И провалил, и нанес удар. Превосходно ушел от всех ударов. Сейчас пошел вперед андердог и пытается забить Бамблби, но Бамблби успешно, конечно. Прям пару хороших ударов попал. Бамблби успел заклинчевать, забросить на мешки своего оппонента, но... Тем не менее, боль получил. Какая плюха справа залетает! Как хорошо попал, да?
Это было неожиданно. Ну, смотри, Бамблби выдержал этот удар. Да, выдержал и работает, не останавливается. Это очень важно. И еще раз залетает с ударом уже с правым. Залетает Бамблби, попадает. Отличный джеб. Хорошо. Очень важно после пропущенных ударов не терять активность и отвечать. Да, потому что как раз-таки будет наверстывать упущенное оппонент. Наверстывать и как бы на психику, на соперника, да, то есть... Да, есть влиять. И для судей это также является фактором, как бы, что боец проявляет агрессию, есть интерес в проведении поединка, так сказать. И полетел вновь вперед, прожимает сейчас возле мешков, разбил Бамблби. Предупреждение за затылок. Не отворачивайся. Не будет затылка. Бой! Да, и вновь секунданты Бамблби подсказывают по поводу апперкота. И великолепно чувствует дистанцию Бамблби. Как бы там ни пытался работать, выпрыгивать, сближаться андердог. Вот. Слушай, прошу прощения, но его боковые залетают также, будь здоров, попадает. Сильненько желтого угла парень, конечно, отмахивается и идет вперед. Идет вперед, но пропускает, натыкается на удары. Несмотря, что пропускает. Такие хорошие клюшки пропускает, но идет вперед. Молодцы, ребята, хороший раунд показали. Бойцы, 5 секунд готовности ко мне на пару слов. Не отворачивайся, не поднимай колено, не борись. Все, подали руки. Судьи готовы? Готовы, судьи? Заключительный третий раунд. Время, бой! Итак, заключительный третий раунд этого великолепного поединка. Бамблби против андердога. Подбирается, так неспешно подбирается андердог. Сейчас лучше не рисковать. Вот, жестко встретил, но и полетел вперед сам. Молодец. Андердог тут же его Бамблби развернул на мешки. Да. Надо еще самое главное слушать рефери. Ну что, был удар после сигнала рефери. Команды рефери, прошу прощения. И ты посмотри, как он забрасывает свою правую руку. Он не просто бьет, он ее прям забрасывает, как камень. Это был хороший эпизод для андердога. И встретились, как два локомотива. Очень, да, очень жестко встретились. Удары по затылку со стороны Бамблби, пропускался там андердог. Время чуть-чуть. Это зря он делает сейчас, в конечном раунде могут отобрать. Не, так он реально пропустил удары. Давайте поддержим бойцов. И да, последняя минута данного поединка. Напоминаю, что андердог вышел на супер коротком уведомлении, буквально за час до своего поединка. Пришел просто посмотреть. И показывает жесткий бой. Хороший показывает бой. Что важно, серийно работает очень хорошо. Бамблби также показывает хороший футвор. Интересно наблюдать за ним. И также стоит отметить, как он забрасывает свою правую руку. Вылетела капа сейчас у... Бамблби двигается хорошо на ногах. Вот, что хочу отметить. Последние 20 секунд. Сейчас вот так с атакой, с ударами залетал, но тем не менее встречает Бамблби, понесся вперед андердог. И поджимает. Сейчас пытается больше вторым номером отработать. Бамблби прекрасно уклонился от удара, ушел от удара и сам отвечает сейчас. Наносит удары. Еще раз хочу акцентировать на то, как он забрасывает свою правую руку. Прям не бьет, он забрасывает туда эту руку. Великолепный бой. Просто подарили зрелище нам спортсмены.
отношения, бойцы? В данном поединке раздельным решением судей победу одержал Харитонов Валерий по прозвищу Бамблби. В любом случае, Илья Ярмолицкий по прозвищу Андердог заслуживает вашей поддержки. Вышел, показал, без разминки, неподготовленный. Илюха, спасибо тебе большое, что ты с нами. Скажи пару слов, пожалуйста. Спасибо всем большое. Здравствуйте, друзья, меня зовут Анатолий Шпанарский. С вашего позволения я начну. Этого молодого человека мы не знаем. Я и только что стоял мой тренер Владимир Калюжный. Мы тейпируем сегодня. Он пришел и говорит, я сейчас буду драться. Вот 5 минут предложили, я согласился. И я достаю, блядь, свои деньги, бегу, покупаю ему капу и начинаю его настраивать. Говорю, старик, что для тебя победа? Некоторые готовы поставить кусок здоровья. Готов драться? Он сказал, готов. Мы посидели, попиздели, он вышел и подрался. Я считаю, что это, блядь, ну просто сильно. Ну, блядь, ну ебать, ну сильно, просто пиздец. Я все сказал, благодарю. Ты красавчик. Опять передаю привет своему поселку Сантана-Бабулинск. Я сегодня скинул историю, что я поехал на Махач, но они думали, что я драться поехал. Я всем отписал, говорю, я в качестве зрителя, через 20 минут я дерусь. Мама, бабушка, я вас люблю. Настя, я тебя люблю. Пацаны, в натуре. Толику большое спасибо. Ну, короче, спасибо большое вам, что даете возможность. Команду Казахстана и Валеру Харитонова поздравляем с победой, с таким ярким дебютом. Как тебе Махач, Валера? Сейчас, одну секунду, отдышусь. Вообще, когда я сюда пришел, я вообще не думал, что меня на кастинге отберут. Ну, просто случайно пришел, увидел в инсте рекламу, познакомился с Андрюхой. Ну ладно, это не важно, я хочу передать привет своей маме. Она очень переживала. Привет своей бабушке. Она мне звонила, по сей день звонит. Сегодня вот переживала. Девушку, кстати, свою с днем рождения хочу поздравить. У нее вот буквально вчера день рождения было, я обещал, что я выиграю. Я выиграл. Так, насчет пацанов скажу. Мы еще подготовимся. Мы... Очень мало времени было на подготовку. Ну, на этом, наверное, все. Спасибо большое, Андрюх. Я думаю, бойцы за такой яркий бой заслуживают бонус. Давайте поприветствуем еще раз, поддержим. Спасибо, друзья. Фил, как тебе этот поединок? Очень жаркий, очень зрелищный поединок. Тебя с дебютом. Красавчик, очень круто. Прости, у меня тут разбиты руки. Спасибо вам большое за бой. Слов нету, на самом деле, одни эмоции. Я смотрел вот так с открытым ртом. Мне очень понравился бой. Спасибо вам, ребят. Спасибо, друзья. Спасибо бойцам. Валере тоже спасибо.